Летом в лесу я просто ходил, и на какашку я наступил. И теперь все пятка в говно. Где говно бывает, конечно, в пизде. Я летом под гриб посмотрел, и я жестко охуел. Там было 2 литра бензин. Хотя я искал большой апельсин. Но теперь в лесу красиво, потому что там растет малина. Я увидел в лесу собачку, и я назвал ее Говняшка. И теперь ей пизда, потому что она ей дала.